Ну вот, работа закончена, Ирина. Стекло склеено. Полностью целое. Сколов нет нигде. Ни одного. Все как бы красиво и наглядно. Вверху необходимо сделать между металлом и штукатуркой щель, температурный зазор. Внизу опять-таки такая же ситуация. Там внутри есть кабель, который открывает и закрывает уличную заслонку для притока. Его необходимо подключить и сделать рабочим. Открытие и закрытие заслонок. Все вроде бы. Так, в целом, все готово с нашей стороны. Уважаемые посетители нашего канала, не забывайте ставить лайк, если ролик вам понравился, и подписывайтесь на наш канал. У нас еще много интересных работ по установке печей и каминов.